Всем пламенный привет! У нас сегодня небольшое путешествие. Мой кицунь уже начинает одеваться. Мы сейчас идем кушать, потому что мы не кушали в самолете. Вот такой прекрасный вид за окном. И сейчас, собственно, мы будем спускаться вниз. Вообще всем порекомендую подписаться на канал, чтобы наблюдать за интересным влогом. Буду выпускать только шорты, потому что только они просмотры сейчас набирают. И это гораздо интереснее смотреть. В принципе, такой номер. Здесь уже немного намусорили, раскидали все. И сейчас будем выходить. Ждите следующих роликов. Буду, выпускать только самые смешные, забавные моменты. Окей.